Приложение. Инстаграм. А, Wi-Fi-то кто включит? Ну и где Wi-Fi? Не хочет мне никакой Wi-Fi. Так, вот. Полетели сообщения. Да, сейчас розыгрыш быстренький будет кофеварки и колонки. Пылесос мы разыграли вчера, и уже завтра, чтобы это у меня тут не стояло, я это уже отправлю. Сейчас, как всегда, загружаю весь список. То, что у вас один запрос не одобрен, это ничего страшного, потому что она их одобрит. У нее вот там какие-то траблы со страничкой, что она ее закрытой держит, но она всех принимает. Так что это ничего страшного. А пятнашка сегодня в 10 вечера разыграется. Сейчас вот в эфире этот. И пойду готовить грудку свою. Я же худею. А, все, да? А, нет, не все. Да, корейской косметикой занимаюсь. Близ Азия. Страничка в Инстаграме. Так, ну вроде я все загрузила. Так. Да, загрузила все. А 15 через окошко, как и вчера, и позавчера, и в другие дни. Все, короче, начинаю вертеть. Так, все открылось у меня точно. Еще раз проверим. Все открылось. Начинаю вертеть, крутить. Туда-сюда. Ой. Та-та-та. Всем удачи, добрый вечер. Удачи, девочки. На счет 3 останавливаю свой палец. Раз. Два. Да блин. Два. Три. Анастасия. Тонкая душевная организация. Проверяем. Да, вот пошли подписочки. Угу. Да, все подписки есть. У Анастасии. Вот ее профиль. Не знаю, опять ничего не видно. Вот так вот. Может быть, будет видно. В общем, вот. Вот Анастасия, которая выигрывает колонку. Я забыла сказать, что колонку же я сейчас крутила. Сейчас ей напишу. Привет.
Ты выиграла. Ты выиграла колонку. Жду от тебя данные ФИО. Полный адрес доставки и индекс. Какие дни карате? Понедельник, среда, пятница. Да, так, все. Я написала. Директ пока не читает. Наверное, тоже спит. Потому что вчера девушка, которая выиграла пылесос, она вообще с Приморского края, разница с Москвой 7 часов. У нее уже давно была ночь. Так, Анастасии мы написали. Ну что, крутим дальше. Блин, опять надо все загружать по новой. Я вышла нечаянно. Так, грузим. Как ты, как здоровье? Да вроде как сейчас все нормально. Пока что ничего не беспокоит. Сейчас я все прогружу и разыграем кофемашину. Как много всех из разных уголков. Да. Что правда, то правда. Так, все загрузила. Все, поехали. Покрутим. Блин, сделала себе чистку. Ах, у меня теперь все чешется. Чистку, кстати, корейскими средствами. Ты уже обновила гардероб? Нет, чуть-чуть только обновила, не полностью. Так, на счет 3 торможу палец. Раз. 2. И 3. Так, Катюша какая-то. Катюшка 2018. Проверяем подписульки. О, кстати, пользуясь случаем, вот Катюшка подписана на мою страничку с корейской косметикой Блисазия. Вот она так выглядит. Кто спрашивал. Почему не видно? Я ничего не понимаю. Ничего не видно. Ну, короче, моя страничка выглядит вот так. Так, на маму мою подписано, на Дину, на Питона. Поехали проверять все подписки. Так, ага, вижу. Ой. Так, вижу. Да блин. Вижу. Так, еще одна. Вижу. Эту вижу. Очень много подписок у девушки, аж 3000. Вижу. Еще одна есть. Еще одна есть. Еще одна есть.
Еще одна есть. Так, я пока свой скрытый аккаунт не увижу. Вот по нему точно будет понятно. Так, еще одна есть. Плохо, что они все так разбросаны. Раньше было прям в строчку все шли. А сейчас вон все разбросаны. Есть. Есть. Кто-то меня спрашивал, когда на маникюр. Уже вообще пора, конечно. 25-го, по-моему, у меня сентября запись. Так, есть тут. Есть. Кроссовки СПБ есть. Губки есть. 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 Господи, как долго. Так надо написать в ответ, и они там сразу видны. Да я уже вручную почти всех проверила, в принципе. Угу. Врач-косметолог, Марина Анель, Краснов, та-та-та-та. Фу, жарко. Это батарея прям под этим. Так, получается, что все. Сейчас еще мы в поиске напишем. Да, скрытый мой аккаунт есть. Вот так выглядит у нас профиль Катюшки, которая выиграла кофемашинку. Сейчас мы ей напишем. Лилу, перестань. Привет. Поздравляю. Ты выиграла кофемашину. Кофеварку. Жду твои данные. Пио. Адрес доставки и индекс. И смайлик обязательно. Вот. Я написала, пока не прочитано, ждем ответа. Все, девчоночки. А сейчас 8, в 10 часов. Сейчас я просто пойду готовить. Уже мне очень надо. В 10 часов улетит пятнашка. Вот такой вот очень быстрый мини-розыгрыш получился. Так что все, я пошла готовить. Не расстраивайтесь, потому что розыгрыши периодически все равно будут. И я все-таки буду делать их теперь всегда в прямом эфире, чтобы потом не было никаких вопросов и так далее. Так что вот так. Всем хорошего вечера. Если кто-то ужинает, всем приятного аппетита. Я пошла готовить.